24 лютого, о п'ятій ранку, Росія напала на Україну. Мене звати Дар'я Коломієць. Я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно. Тепер же я почула їх наживо. 24 лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Відсьогодні у М'юзикюрс я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день, день початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава! Меня зовут Настя, мне 20 лет, я не волонтер, не ветеринар, все понемногу. Мы занимаемся с мужем передержкой для больных животных и психически нестабильных. Жила я в Киеве, потом уже переехала в Ирпень, Четыре года живу в Ирпене. Война нас застала в постели. 24 февраля мне позвонила подруга из Борисполя и сказала, Настя, нас обстреливают. Я сказала, что я сплю, и если ты жива, с тобой все в порядке, давай обсудим это позже. Мы в тот день закупили продуктов и лекарств и начали сидеть дальше. Где-то первые пять дней в нашей жизни ничего не менялось, потому что, ну, мы с мужем домоседы, в принципе, из дома мы выходим редко. Мы сидели себе, пока не начали обстреливать терпень. Там дней через пять мы закупили еще корма собакам. И уже где-то через неделю, 10 дней, начались обстрелы Ирпеня. Ну, вообще обстрелы, наверное, чуть раньше начались, но продолжали сидеть, потому что, ну, страшно выходить с таким количеством животных, непонятно куда, там уже мост взорван, все взорвано, ничего не понятно. Как бы, но когда уже обстреливать начали наш район, автоматная очередь на соседние улицы, и у нас нет ни газа, света, ни воды, э, собаки пьют воду из аквариума, это уже малоприятно и вообще не приспособлено для жизни. Э, собаки больные, они в холоде, это просто невозможно. Мы приняли решение, что нам пора уходить. Мы пару дней искали, где нам остановиться. Нам в этом очень помогла наша подруга. Она волонтер, у нее своя зоозащитная организация Плюшка ее зовут Снежанна, она организовала нам место, где пожить со всеми собаками, и мы собрались и пошли потихоньку, был такой момент, что мы, ну, машина не могла еще проехать к Романовке, и мы думали, что нам придется идти 11 километров до Киева из Арпеня, но пока мы шли вот те пару километров до Романовки, выяснилось, что машина все-таки будет. Шли мы великолепно. Просто первые 20 метров я хотела развернуться и уйти домой. Потому что собаки вырывались, они переворачивали инвалидные коляски, они не хотели идти, они все разворачивали в сторону дома. Ну и я за ними хотела развернуться. Но мы собрались с мыслями, решили, что раз все-таки мы пошли, значит, пора. Медленными перебежками, у мужа в руках тележка с котами мы пошли. Там нам помогли, помог человек Валентин. Он повез тележку с этими котами, коты в переносках в тележке из супермаркета, который мы доложили Он ее везет, а мужу пришлось взять на руки окровавленную собаку. Она без задних лапок, у нее культи. И пока она шла, она эти культи сбила. И уже идти дальше она не могла, ей было больно. Муж нес эту собаку и плюс вел за собой старого, самую старую нашу собаку, ей 15 лет, он шел медленно, потому что ему тяжело тоже. Вот. За три часа мы дошли три километра до Романовки. По дороге мы потеряли много животных. Но мы прекрасно понимали, что это случится, потому что многие животные просто ну, никогда не выходили дальше двора. Некоторые только-только начали приучаться к и им было страшно плюс убежала наша с мужем собака Зюзя, и я вижу, что он бежит в сторону дома, а я обвязана поводками, я думаю, мне вот бросать всех больных собак и бежать за ним, или я вывожу всех собак, и а потом каким-то образом чудесным возвращаюсь к нему. И мы все-таки идем дальше. Это самый сложный выбор моей жизни, было вот честно просто кошмар. Идем дальше. Нас зашли на мост, нас окружили журналисты не давали пройти. На фотографии я очень злая и ругаюсь с ними очень сильно матами. <свят> вот. а как раз муж дошел, он шел уже медленнее, муж дошел, отодвинул журналистов, объяснил им ситуацию, что мне все-таки некомфортно, собаки меня тянут в разные стороны, вокруг обгоревшие машины и разбитое стекло, я собак пытаюсь их не пускать туда, чтобы они лапы не порезали, и вот он их отодвинул, и мы пошли дальше там уже подбежала ЗСУ и Тероборона. Просто огромное им спасибо, это очень человечный поступок был. Моей... Я была шокирована. Сразу подбежали такие: "Чем вам помочь? Куда вы? Что вы? Кого хватать можно? Куда их нести? У вас есть машина? Может, вам надо организовать машину?" Мы как бы объяснили, что машина нас все-таки ждет там. Они взяли всех собак и вот такой чередой просто пошли через мост по одному. Вот этот мост из палок, досок. Я перевела только агрессивных собак, которые в руки не давались. И мы уехали как бы. Весь, ну, мы остановились у подруги на Софивской борщаговке, у снежаны Потом через пару дней фотка завирусилась, и люди узнали, что нам нужно жилье, и предложили пожить в частном доме со всеми собаками. Мы уже переехали в свой, так сказать, новый съемный дом. И продолжили заниматься чем, тем, чем занимались передержкой для больных животных, и мы с мужем решили вывозить из рапеня животных. Вот под обстрелами, под всем мы вывозили животных, возили в Ирпень корм, гуманитарную помощь mm -hmm. и выводили потихоньку брошенных животных тем, кому нужна помощь, которые ранены, больны. Бывало такое, что мы ну, с собаками лежали просто в окопе под обстрелами, нас с мужем засыпала крошкой кирпичной, потому что соседний дом взорвали. И между нами с мужем влетел железный осколок, и вот, ну, у нас было много приключений. Мы вывели в общей сложности где-то 50 животных сами вот, вдвоем с мужем. Когда Ирпень освободили, мы решили, что уже есть кому заняться этим, многие волонтеры начали туда ездить, потому что мы всеми правдами-неправдами весь март туда пробивались, а, ну я забыла рассказать, что все-таки Зюзю я тогда Бигле своего через пять дней забрала из дома, я туда пробилась, и именно после этого мы с мужем начали ездить в Урпень, когда увидели уже, какая ситуация там происходит с собаками, что они там их просто стаи брошенных больных раненых собак вот мы занимались этим потом урпень освободили мы решили переключиться больше в гуманитарную помощь уже мы организовываем поставки там корма продуктов для людей и нам помогают в этом мои родители мы собираем вот это все я им передаю и они возят в урпень бучу бородянку макаров вот все по варшавской трассе туда ну вот, вот как-то так вот наша жизнь за, за эти полтора месяца.